друзья, по-моему, наш хмель созрел. 3 сентября. Вот какой красавец. Шишечки из зеленых такими золотистыми стали. Вот такие золотистые. Вон лупулин желтенький. Много лимонного цвета. Прямо как настоящий. Запах такой приятный, хмельной, хороший. Раньше, когда зеленый был, я растирал шишечку, нюхал, таким свежим-свежим чесноком пахло. А сейчас хмелем. Собирать. А, какая красота. Так, с хмелем можно не церемониться, отрезать прямо лозы от корня и на земле уже разбирать нормально, потому что это все равно они отмирают на зиму, остается только корневище, а с корневищ новые каждый год вылазят лозы, стебли, так что можно обрывать сразу у корня. И вот так вот красивенько собирать. Попробую, что за хмель. Не понравится, выкину. Понравится, будем варить пиво. Урожай. Собирается. Собирал хмеля нашего. Вот какой отличный хмель. Шишечки золотистые такие, зеленовато-золотистые. Класс. Пальцы вот такие в смоле все. Его можно и сейчас использовать, но лучше высушить. Запах идет, а? Запах одуряющий. Ну и все, под навесом пускай сохнет. Марлечка я его. Прижму, чтобы ветром не раздувало. И буду периодически переворачивать. Ну а потом попробуем, что он из себя представляет. Ну запах хороший, мне нравится. Хмель. Свежий-свежий.